я расскажу вам о другом интересном городе с более чем тысячелетней историей, а именно Муроме. После этого мы заедем с вами в музей хрусталя в Усть-Хрустальном, а также посетим усадьбу дореволюционного русского промышленника Владимира Семеновича Храповицкого в Муромцево. Полную версию видео ищите на моем канале или переходите по ссылке в описании.